Усилия, направленные на оптимизацию городской сети пассажироперевозок, до сих пор не смогли обеспечить бесперебойное движение общественного транспорта в рамках установленного графика. По этой причине все больше горожан прибегают к единственной возможной альтернативе – подрядить на дело личного извозчика. Постсоветская установка «наши люди в булочную на такси не ездят» постепенно теряет свою актуальность. Неожиданно оказалось, что стоимость данного вида услуг в нашем городе не только оправдана по целому списку очевидных преимуществ, но даже равняется цене за проезд в автобусе, если разделить сумму с единственным попутчиком. Спрос на услуги такси в Сибае неожиданно возрос. Но оказались ли готовы к этому городские операторы? С чем связаны задержки при подаче такси и существует ли выход из сложившейся ситуации, мы решили узнать, обратившись к одному из самых крупных и авторитетных перевозчиков города. Такси, любимое на рынке оказания услуг, появилось одним из первых. И за годы работы успела обрасти внушительной клиентурой. На нашем такси точно весь город уже поездил. Кому-то, может быть, оно нравится, кому-то оно не нравится. Но то, что каждый поездил на нашем такси, это 100%. Уж за 10 лет точно. Несмотря на растущий спрос, таксопарку любимого сегодня не хватает водителей. Одна из основных причин состоит в том, что профессия таксиста всегда была сопряжена с риском для жизни. Особенно острая нехватка водителя ощущается в ночное время. Именно в этот период поступает наибольшее количество жалоб на задержку машины. Вопреки устоявшемуся мнению, что частные перевозки – один из самых доступных способов заработка, выходить в ночь при установленной цене за проезд в нашем городе для большинства водителей – риск совершенно неоправданный. Реально боятся ездить ночью на такси. Потому что кто ездит ночью на такси? Основной состав – это, естественно, пьяные люди. Пьяные могут такой вообще устроить тебе неприятный момент, да? То есть они начинают там, бывает у нас и с заточками, и с ножами нападали на наших водителей, и все это есть. Более того, по статистике, самая опасная профессия – это не милиционер, не гаишник, а именно таксист. Сегодня на территории Сибая действует более 12 городских служб такси. При населении в 60 тысяч человек такое количество операторов кажется более чем достаточным и должно легко оправдывать спрос на данный вид услуги. Однако, как выяснилось, избыточное количество перевозчиков только мешает бесперебойной работе системы. Большую часть из них представляют небольшие конторы, нередко располагающие смены всего одной или двумя машинами. Таким образом, водителю приходится успевать по всему городу. И в ситуации, когда на вызов отправляется ближайшая к месту машина, ему приходится мчаться с одного конца города в другой. Случается, что оператор вообще не может выполнить обязательства перед клиентом. Тогда висящий вызов, дабы не портить свою репутацию, передается прямым конкурентам. Не исключено, что пассажиру перед этим приходится прождать не менее 10-15 минут. Я вообще за любую конкуренцию. Поэтому это, конечно, хорошо, что есть много такси. Единственное, у людей есть выбор, да. Это также было бы не то 2 магазина, да, и я в них вынуждена ходить, несмотря на то, что там грубые продавцы или плохой товар. Много магазинов – это хорошо. Единственное, что есть такой момент, что они у нас отбирают водителей. И, к сожалению, у ведущих такси, кабриолет, такси любимое, спутник, не хватает у нас. Заказы есть, а машин не хватает, потому что вот эти вот такси, бывает, что они даже однодневки, ей-богу, что вот эти вот такси-однодневки, они просто забирают наши вот эти вот 2 машины. То ли 2 машины у них катаются в смену, да, и не успевают вообще делать заказы, то ли эти 2 машины у нас бы прибавились, да, и у нас уже вместо 18, там, 20 машин, например, каталось бы. Причиной возникновения подобных компаний-однодневок, как нам пояснили, служит обманчивая простота ведения подобного дела. Обосноваться в этой бизнес-нише можно с минимальным стартовым капиталом. Для этого не нужно закупать товар, нет острой необходимости арендовать просторное помещение, отвечать на вызов можно вообще сидя у себя дома. И мало кто понимает, что минимальными вложениями успеха в этом деле не добиться, а содержание такого бизнеса стоит огромных организационных усилий. Абсолютно нерентабельно. Причем, если сказать, чтобы это был семейный бизнес, тогда в таком случае им нужно, чтобы как минимум 3 девушки, да, сидели за телефонами, потому что такси – это не магазин, его нельзя закрыть на перерыв. Нет смысла. Аренда, плюс у тебя зарплата работникам, плюс водителям надо что-то там отдавать. И вообще абсолютно нерентабельно. Если взглянуть на проблему в целом, то получается вот такая картина. Одни готовы ждать общественный транспорт на остановках часами, невзирая на зной или мороз, и при этом принимать это как данность. Негодование других вызывает 15-минутная задержка такси. Бесспорно, сеть пассажирских перевозок в городе работает не оптимально, и перебои, как ни крути, существуют. Однако людям нужно принять во внимание, что служба такси работает в заявительном порядке, и для того, чтобы попасть в нужное место к нужному времени, достаточно
Достаточно просто оставить вызов заблаговременно. Ринат Музафаров, Али Кадыров, Гульгинар Аскильдина, телекомпания СТВ.